Бесит скрип двери. Не мажь маслом или солидолом. Налипнет пыль, и все сотрется в 2 раза быстрее. Сейчас покажу, чем смазать. Погнали! Главная ошибка – жирные смазки. Они как магнит для песка, который съедает втулки. Нужно что-то сухое. Вариант для профи – сухой тефлон. Он создает скользкую пленку, к которой грязь не липнет. Чисто и тихо. Нет химии? Возьми обычное мыло или восковую свечу. Просто натри ограничитель со всех сторон. Работает. Забудь про ВД-40, она быстро испарится. И никакого литола, он превратит все в черную кашу. Протри ограничитель. Нанеси сухую смазку или мыло и пару раз открой дверь. Готово! Используй только сухие средства. Жми подписку на Автодока за полезными советами. Добиваем 1000.